Так я молчу. Молчи, лежи, будем здоровы. Все так же орать будут. Не получится поспать. Уважаемые пассажиры, просим прослушать необходимую информацию. В ходе исследования вы можете воспользоваться услугой мобильного бара. Все вагоны поезда оборудованы информационно-развлекательной системой «Медиацентр», предоставляющей возможность просмотра видеофильмов, прослушивания музыкальных и аудиопроизведений на вашем персональном мобильном устройстве, ознакомиться с электронными версиями печатных изданий, в том числе корпоративного журнала для пассажиров, а также обратиться к начальнику поезда в случае необходимости решения вопроса в пути исследования. Просим вас проявлять уважение к окружающим, перевести мобильное устройство в беззвучный режим. При прослушивании аудиопроизведений использовать индивидуальные наушники. Обращаем ваше внимание, что в соответствии с кодексом об административных правонарушениях Российской Федерации распитие спиртных напитков в поезде запрещено на протяжении всей поездки. А ты собирался, да? А что значит бар у них? Он короче поехал. 1,5. Что 1,5? Туалет. Ничего страшного, зайдем, то туда пройдем. Пятый ряд, а мы в третьем. Через один. Ой, собачка. Она там сидит, он боится, что за ним придут и поэтому собаку. Это не мои, это Димы. Небо. Тучи заволокло. Уточки плавают или что там? Который в Крым ходит. Санкт-Петербург, Евпатория. Батарея поезда. Нет, нет, вот ты вот здесь ходишь. Здесь ты хочешь вот здесь. Не, можно. Куда ты сдвинулся с одной на другую дорожку? Им хорошо, да, вот так вот с Ростова в Каневскую, чем на автобусе труситься. Ну да. Сколько мы проехали?
Все. И с кондером, да? А то на автобусе. Элеватор видела? В колхозе уже не так выглядит. Мы проехали по основному. 24 градуса. Даже чуть меньше.